Анатолий, сегодня очень много решалось вроде бы под кольцом, борьба была, но тем не менее вот, больше команды достигли, когда бросали издали, в том числе и у тебя получился очень важный третий трешка. Вот, а как ты считаешь, вот это было по плану или же по ситуации как случилось? Честно, точно ответ я вам сказать не могу. Мы играли, скажем так, душой мы действительно сплотились, играли как команда. У нас это вторая была игра, мы очень, очень тяжело она нам далась. Действительно, на площадке был бой. Вы сами можете посмотреть, по соотношению фолам мы много дали, получается, им пробить штрафные. И тем самым потом уже в последней четверти эти штрафные броски нам, скажем так, аукнулись. После чего мы уже старались больше работать в защите, отдаваться там. И, ну, конечно, хочу отметить то, что мы выиграли сегодня подбор. Скажем так выиграли подбор выиграли игру видно было команда боролась до последнего приятно было играть сегодня спасибо за игру Успалась. пожалуйста общего было в подготовке в настрое игроков психологическом и вот в течение игры в общем это главный результат. А готовились мы к каждому сопернику по-разному, потому что у каждого свой стиль игры. И мы готовились к одной команде, и смотрели ее слабые и сильные стороны. Так же самое по каждой команде. И где находились слабые места, там старались определять свое преимущество или делать акцент на те моменты. А по сегодняшней игре, конечно, сегодня было настоящее дерби. Я хочу поблагодарить Николаевских и одесских болельщиков. То есть, интрига была до конца матча ну, и сейчас уже наверное не секрет какие установки вот по защите против кого как действовать нужно вашим игрокам выдавали перед игрой Ну самая главная защита это индивидуально если люди умеют защищаться индивидуально сюда идет и командная защита то есть мы против нового играли <coughs> дабл тим то есть вдвоем его закрывали, если он шел на пикинг С остальными играли верхом. И если маленький игрок подходил под кольцо, его должен был встречать большой игрок. А маленький оставаться с его игроком, который ставил заслон. Это по защите. Мы чуть не справились с зоной защиты по нападению. То есть ее разбирали, готовились. И просто чуть-чуть была усталость, накопилась. И вот эта недоигровка микроэпизодов, она чуть сказалась на фоне усталости, потому что мы играли тоже позавчера, и Николаев играл тоже тяжелый матч. И вот поэтому такие вот были небольшие ошибки. Скажите, у Фандербурга вообще запас сил немерено, или вы так успели его сохранить под концовку, что вот он, мне кажется, вот, что в начале, что в конце он очень, кажется, и выделялся результативностью, и очень даже американский атлет это американский атлет, знаете то есть к нему нормальное отношение в команде э, и он отдавался сегодня полностью, поэтому как к нему относились, так сегодня он тоже нам преподнес хороший сюрприз а силы, я думаю, у него еще столько же бы хватило на еще одну игру. спасибо да, спасибо, вас. да, до свидания, до свидания. Пусть э, в, э, еще в начале матча нам не очень везло или не получалось что-то. А потом все-таки наладилось. Почему это произошло вот, и из-за чего такой рваный получился? Да, мне кажется, из-за какого-то недонастроя с химиком. Ну, мы сразу взяли инициативу в свои руки, допустим, а здесь как-то сразу все так отпустили, давали забивать легкие очки. То есть, ну, как-то не возвращались в защиту. Потом, конечно, игра выровнялась. Но вот это вот начало нас, ну, я думаю, сказалось на нас. Но все равно у нас был шанс выиграть. Очень обидно проигрывать именно такие игры, когда решается все. Просто забей два из трех, хотя бы или три из трех штрафных, и все, уже игра будет решена спокойно. А тут довели до овертайма. И в овертайме уже сил не хватило, наверное. Как ты считаешь? что сегодня вот, помогло Одессе все-таки вытащить концовку сначала э, конце концовку основного времени, а затем и овертайм? Ну, именно такие игры в этот, выигрываются на желании больше, мне кажется. Но ну, и если посмотреть такую графу, как персональные фолы, то есть у них 29, а у нас 15. То есть они играют достаточно жестко в защите. Да, они получали фолы, но они тем ограничивали нас немного в атаке. Вот я думаю, это тоже повлияло. Так во всех остальных, вроде и подбор, там, ну да, да, мы, мы проиграли, там, но 7 пунктов, то есть там по передачам тоже близко 21.17, то есть а вот и персональные ФВ, они в этом выделяются. Ну что ж, будем надеяться, что мы доберемся до нашей победы. Да, самое главное сейчас не опускать руки, да, четыре поражения очень неприятных, больных, но сейчас будет Запорожье и Днепр, надо в них вся показывать. Спасибо за игру. Спасибо. Сергей Вячеславович, мы снова вот до конца боролись, показали красивую игру самоотверженность, но опять-таки нам не хватило буквально одного, можно сказать, штрафного точного. Вот как вы считаете, насколько, скажем, команда все-таки движется, прибавляет, или же тут какой-то кризис наметился у нас? С кризисом мы выходим, скорее всего. После ряда проигранных матчей мы чуть-чуть в шаге от победы остаемся. Сложно комментировать эту игру, просто надо было забить штрафные в конце основного времени, и победа была в наших руках. Хотя не все потеряно было в пятиминутке, но вот минутка это все равно лотерея. Это уже такое. Что там у Тонченко? Серьезная была травма в конце? Ну, серьезные травмы все, потому что и до этого у нас полкоманды на уколах вышли играть сегодня, поэтому может быть такой провал в самом старте не могли разбегаться никак вот, потом завелись ведь Тонченко обычно в последние минуты бьет штрафные вообще нормально бьет штрафные нашел а в себе силы ползаем... нашел себе силы выйти на площадку потом конечно я уже искал кого заменить Тонченко да который опытный может забить штрафные ну, получается не угадал благодарен болельщикам за такую горячую поддержку к сожалению, мы их огорчили. Будем дальше исправляться, биться с Запорожьем и Днепром. Спасибо за игру, за отдачу. Желаем успехов. Спасибо. До свидания.